дом, сложенный с любовью, разрушать не будем мы, пусть стоит в покое. Если в лес пришел с друзьями на красивую полянку, ты костер не разводи и деревья сохрани. Крик в лесу не поднимай и животных не пугай. Тишина в лесу нужна, для зверей она важна. Бабочка-красавица села на цветок, ты же, галенок, не бери сачок. Если птенчик маленький выпал из гнезда, очень аккуратно подсадим молодца. В лесу, на речке, в озеро ты мусор не бросай, все баночки и фантики в пакетик собирай. Да и про птичек маленьких зимой не забывай, зерна и хлеба белого в кормушку насыпай. Давайте, ребята, природу охранять, о ней ни на минуту не надо забывать. Ведь цветы